Ребята, всем привет! Мы находимся в лесах Ленинградской области, как обычно. Сегодня у нас не совсем обычный выход в лесочек. Без ночевки идем. Сегодняшняя наша задача — развести костерчик в день зимнего солнцестояния. Сегодня самый короткий день, самая долгая ночь. Это если официально, а неофициально этот день считается мифическим, потому что тонкая грань между переходом из долгой зимы в светлое будущее лето начинается именно здесь. Но, конечно, это все будет происходить очень долго. Тем не менее, сам факт того, что это происходит, наделяет этот день особым статусом. Поэтому в этот день нужно заряжаться только положительной энергией, потому что, все, что будет задумано, перейдет на следующий год. Развилка. Не знаем, куда идти. Эй, я первый! Такие, друзья, у нас дебри. Такая дорога очень красивая. Поваленные деревья, сосенки, елочки и дорога. Но дорога потихонечку уже становится узенькой. Да, Ирочка? Там грибы-желе. Ребята, все такое зеленое в декабре и контрастное очень напитанное влагой, и из-за этого получается очень прикольный контраст. Мне вот нравится в такое время фоткать. Очень интересное получается сочетание такое. Много, кстати, поеденных деревьев короедами или кем тут это все. Мы уже видели такие места. Не знаю, потом это, наверное, все заболотится. Вот, но пока очень много этих деревьев, сейчас я покажу. Прям полным-полно. Ребята, посмотрите то, о чем я говорю. Огромное количество здесь деревьев, которые уже мертвы. Да, к сожалению, мы не первый раз это видим. По лесам шастаем часто. Я так понимаю, что это какой-то жук. Я уже как-то раз смотрел, сейчас подзабыл уже. Пожирает огромное количество деревьев. Может быть, вырубка не проведена, может еще что-то, но факт есть факт. Не первое место. Ну, что говорить, такого наверняка полно. Очень жаль. А может быть, это естественный процесс, я не знаю. Но выглядит, конечно, стрёмно, когда целый лес такой. Он такой даже немного жутковатый, что ли. И в то же время классный. Ну, я не знаю. Вот здесь Кука. Тимур, вот за мной иди. На, вот иди. Держишь? Вот, здесь нормально. А мы этой дорогой будем возвращаться. Куда мы сейчас там пойдем? Ребята, посмотрите, какое болото крутое. Очень красивое. Мы говорили, да? Все, я Все, пошел. пойдем. Хороводовед, хороводоводовед. Водоводовоз, хороводоводовед. Ведоходовод, ходоводовородовед. Ребята, Йольский костер будет здесь. Так, ребята, у нас подложка из мокрых будет палочек. Но собака не дает ничего сделать.
Орет и все отбирает. Да. Да, друзья, вот в этом лесу не так легко находить сухое дерево, но всегда можно найти сухое дерево. Ищите те деревья, у которых верхушка целая, не сломанная. И очень тонкие тоже нет смысла брать, потому что они все равно все пропитываются. Поэтому только те, которые с верхушкой, они подходят. Размер нет смысла брать тоже большое под небольшой костер. Ну, это и логично. Поэтому нужно выбирать все соразмерно к той энергии, которую вы потратите. Ну, я так лично считаю. Какой смысл набирать вот такие бревна? Даже размер этой пилы видно, что сильно больше, да, половинка. Можно даже еще бы меньше было. Можно и из веток бы было собрать сейчас. Но гораздо проще просто развести из этого, потому что из сухой быстрее загорится. Ух, как же горит. Видишь, внутреннюю часть мы отделили. Оно должно, видишь, воздухом побыть, воздухом напитаться. Видишь, оно сейчас разгораться начинает. Так это надо очистить. Севка разошелся что-то совсем. Вот эта толстая кора, она нам мешает, ее бы надо отделить было. Ну ладно, разгорается уже и так. Так, ребята, у нас костерчик горит. Собака орет. Нашел камень, у Севки вообще какая-то своя любовь с камнями. И начался дождь. Я вообще с собой взял на самом деле тент, но что-то неохота его расстилать, потому что у нас по планам есть сосиски. В этот праздник прикол в том, что мы уже сожгли такие, делаешь записочки, и на записочке пишешь, что от чего хочешь избавиться, и бросаешь в костер. Мы это все проделали. Такие дела. Только надо ждать. Не, хорошо горит. Давай последними насладимся. Давай свечечки подержим вот так. Будут, конечно. Будет сложнее. Вот, очень. Да будет свет. Держится. Все, ребята, наше ёльское мероприятие завершается. Идем домой. Собака лает, как обычно, где-то впереди, на камне. Надеюсь, что вам понравилось это видео.
Если это так, поставьте нам лайк. До встречи в лесах, на полях, на байдарках, на велосипедах, да где угодно. Пока!